Здорово, человечки. Мы собрались закрыть сезон по сплавам. И хотим с сыном вдвоем с ночевкой сплавиться по реке Мсте от деревни Чистова до Великого Новгорода. Это 70 километров, примерно займет у нас 2 дня. Вот, сейчас собираемся, складываем вещи, лодка, весла, еда. И завтра будем сплавляться. Но, как всегда, у нас приключения. Прогноз погоды должен быть, ну, так сказать, не очень благоприятный. Будет ветер в лицо дуть практически все 2 дня. И, возможно, будет дождь. И самое интересное, по прогнозам, дождь будет как раз к вечеру, что лагерь мы расставлять будем, ну, палатку, прям, скорее всего, под ливнем, судя по облакам. Я смотрю обычно прогноз погоды в такой программе, называется Винди. Вот. Наверное, ссылку скину в описании на эту программу. Так что пожелайте нам удачи. И сейчас мы собираемся. Завтра с утра доезжаем до вокзала. И там дальше на автобусе до Чистовы. Полный багажник на нас двоих. Еще весла. Нет, это надо сюда, а продукты сюда. Все, едем на вокзал. Sexier than lingerie, strong as a serrated blade, smart as can be. You'll think she had a PhD. One look in her eyes and I'm mesmerized and hypnotized. She has class in the body of an hourglass. I know she's the one for me. It's her I want to please. No, I can't compare. Not a game of truth or dare. She got me. Мы приехали в Чистову, и вот здесь вот такая мста красивая, вот так вот на возвышенности, обалденно вообще, шикарный вид. Вот на том автобусе мы приехали, и сейчас нам надо спуститься вот туда вниз, и желательно не грохнуться, да, Тань? Как-то так. Так, ну вот мы приготовились, все сложили, Даня спереди, сейчас как раз залезает, сейчас может быть упадет. Так, все, еще чуть-чуть, держись руками просто сразу, точку опоры делай руками, вот так у нас все разложено, киль, весла, все на месте. Короче, мы готовы к бою. Надеюсь, не к бою. Хочется, чтобы все было по лайту, но посмотрим. Здесь ветра вот пока нету, но дальше он там будет ожидаться. Вот. Ладно, пожелайте нам удачи. Угу, тут прям, да, прям видно.
Меньше метра глубина. Над одним поплыли, вот где-то вот стопка стоит. Ага. Да, правее надо. Какой здесь у меня удобный столик получается. Признаешь, что у тебя, да? А? Признаешь все-таки, что у тебя. Не слышу. Все-таки признаешь, что он у тебя, а не мой. Да, да, признаю. Лишь маленький порожек. О, тут вообще мелко. Тут Да. сантиметров 20-30. Я слышу. То есть особо жарким летом она пересыхает? Нет. Как не? Ну, тут все равно остается что-то. Ручеек. Да. У нас идет дождик. Где-то часик уже, наверное, дождик идет. Да, приблизительно. А мы в пакетах сидим.
Вроде дождик меньше становится. Обидно даже. Обидно? Да. Он хоть как-то мотивировал. Вон у кого-то банька, смотри. Красиво так на возвышенности домики стоят. Чё? Я помогаю, ребят. Не понял. Ну ладно. Смотри, на берегу там какая штука стоит, вон там. Справа. О. Что это? Такой дом, да. Даня, иди есть. Иди есть. А, не дырявый. Вот такая вот интересная избушка. Дождь пошел.
Солнышко вышло, да? Че? Хочешь, снимай, если тебе мешает. Просто я не хочу, оно сейчас ты мокрый, тебя продует сразу. Я бы лучше попозже снял. Какая-то мега машина тут крутая. А я знаю, что это такое. Это прицеп от трактора. Одноэтажный такой, как раз прикольная терраска, все дела. Классно. И участок такой здоровый. Может, на продажу. Да не, оно не выглядит как на продажу. Это как будто вот именно для себя кто-то что-то делал. Дерево вот это оставили, по-любому на берегу оно росло. Ну там еще работа, ой-ой. О, тут смотри, какая штука прикольная. Ой, меня слепит всего. Ничего не вижу. О, и здесь такая хибара, да? Ну, берег отсыпали. Я говорю, туча, смотри какая. Она мимо идет. Ну да. Это мы успели проплыть. Короче, нам пришлось вылезти, потому что здесь качают песок. А, ты снимаешь? Да, вон там штука. А тут такая глина противная. Я чуть не упал сейчас. Что-то мы устали, да? Ты устал? Нет. Нет? Я один устал, что ли? Да. Ну, ясно. Я не то что устал, я просто убит. Уже. Протягивай вперед, а я здесь захвачу ее. Сейчас Я уже попрем туда ее. протянул. Короче, перелезли с горем пополам, чуть не грохнулись. Сразу, да, туда плюхайся, во, и мой спокойно. Так, тут смотри, Дань, трубы. Нам бы это, не зашкварнуться бы об трубы, об эти железные. То сразу дырка будет. Да, тучка такая там серьезно. Как-то вот там вот надо сейчас еще пролезть. Как оно держится? Нет, еще листва есть. Подмывает, подмывает. Скоро грохнется, наверное. У нас Венеция. Блин, аккуратно смотри, трубы не касайся, вот эти квадратные. И железки тоже, блин. Так, давай, очень-очень аккуратно.
это, конечно, тут квест у нас серьезный. Отталкивайся с правой стороны, да. Вот, ну или так, давай. Слушай, да у нас получается. Каналы Венеции. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Весло справа, втокни вправо, вправо. Давай. Давай, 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 давай. Вот, пошли. Пошли, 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 пошли. Блин, да вроде прошли самые сложные места. Бурлаки на Волге. Может, целиком-то ее не разматывает. Так, да, я думаю, этого хватит. Ты никак устал. Давай я потяну. Это моя машина, это мой кораблик. Кораблик? Кораблик. Кораблик пускаешь? Хороший у тебя кораблик. Что-то нас обратно сдувает. День мы прошли 40 километров по Мсте. И это были непростые 40 километров. Шли мы против ветра. Нас постоянно мочил дождь. И, в принципе, когда мы пришли на финиш, мы были насквозь мокрые. И быстро-быстро захотели разжечь костер и хоть немножко погреться около него. Но было очень классно в том плане, что мы были на острове, и нам просто никто больше не мешал. Вот это наш костер. Даня, покажи наш лагерь. Вот у наш лагерь такой. Это вот здесь вот у нас еда готовится сейчас. Вот это слева лодка. Вот это у нас, да, сушилка, прачка тут тоже. Там вот она вот так дерево туда идет, вот так все завешено. Здесь вот бахилы у нас сушатся. Покажи воду, пойдем. Свети туда, вот там вот видишь, это вот оно там так далеко, короче, вода. Вот, и вот туда, вот там где-то туда, там с другой стороны там тот берег. А мы на острове, короче, тусим. Вот, выживаем на острове. Да, мы много раз на мель садились. Эта речка вообще, короче, обмелела. Она широкая, но она глубиной там в некоторых местах 20 сантиметров. Так что такое а-ля Ильмень-река. Начало второго дня сплава. Сейчас где-то время 7 с копейками. Короче, мы еще просыпаемся. Точнее, Даня еще спит, а я уже просыпаюсь. Таня, ты спишь?
Да, они еще спят. У нас такая вот палатка. Вещи разложены, короче. И где тут по краям. Спим на матрасе. На матрасе спать хорошо. Тепло и мягко. Вот. Короче, надо идти, наверное, просыпаться. Сейчас попробую. Наше место ночлега. Лодка на просушке. И здесь у нас был вчера костер. Мы вообще как бы на острове находимся. Он небольшой, но это остров. Вот у нас водичка. До воды берег метра 4, может даже 5. Такой высокий. В принципе, нам тут сухо было. Хорошо, ветерок немножко обдувал, как раз сушил росу. Вчера мы очень сильно устали, потому что шли против ветра большую часть времени. Против такого серьезного ветра. Вот нас солнышко встречает. И насколько сегодня мы сможем также идти, большой знак вопроса. Потому что, в принципе, тяжело за один день такое расстояние проходить именно против ветра. Вот. Так что надо сейчас подумать. Где-то мы будем срезать дистанцию. Или пробовать идти до конца. Не знаю. Надо все взвесить, подумать. Сейчас будем принимать решение. Шумка-то хорошая. Сейчас есть, но мы будем здесь еще есть. Ну что, готов? Да. Короче, начало второго дня на воде. Вот там у нас был лагерь. Вот туда нам плыть. Ветер дует, что волна стоит. Мы, короче, устали со вчерашнего дня. Даня, он даже вылезти не может. Пришлось его вместе с лодкой нести сюда, на берег. Вот. Короче, тяжело как-то сейчас будет. Единственный плюс — нету этого дождя. Вот. Так что желайте нам удачи. Или не желайте, неважно. Короче, мы пошли.
Сдувает берег. Короче, мы сдались. Вот вышли на берег уже. Вот там вон там кусочек видно воды. Вот. Сейчас ждем машину, нас заберет. Смысл в чем? Плывем против ветра. Течения вообще практически нет. То есть воды мало, мелкая мста сейчас. И ветер нас сдувает. В принципе, в некоторых местах обратно, при том, что мы хорошо гребем. А если не грести, то в принципе сдувает обратно достаточно сильно. Так что мы все, что смогли сделать, мы сделали. Это было реально тяжело. 40 километров за один день, который мы вчера прошли, это было вообще жесть, потому что был дождь, тоже был ветер, но он был чуть-чуть поменьше, чем сейчас. Вот. Но был такой... Короче, мы были мокрые насквозь, хотя и дождевики были одеты. Вот. На такой лодке, как у нас, плыть с таким ветром — это не вариант. Была бы другая байдарка, другая конструкция, то в принципе можно. В нашем случае это никак. Вот. Да, у нас очень большая парусность. И сейчас у нас вот такие кислые мостики. Да, они улыбаются. А, ты улыбаешься, потому что на берег вышли, да? Из-за этого? Нет, я же сказал, я еще не успел устать. Он сейчас врет, потому что он уже еле махал. Так что мы устали, на самом деле, очень сильно. Вот. Так что сейчас у нас получилось это за все сплавы второе фиаско. Первое фиаско было на Ильмене. Ну а второе случилось здесь. Так что просто мы не переоценили ветер, так сказать, который дует нам практически все время в лицо. Все. Иметь этот опыт для себя полезным, если вы сплавляетесь, или бесполезным, если вообще вы ничего не знаете об этом. Так что всем пока, удачи, любви, ну и там чего еще хотите. Все, давайте. Даня, я не знаю. Давай, слушай Ну, тебя. нахрен. Собирайся давай, мне дел куча. То есть ты не рада нас видеть, да? Я хотела от вас отдохнуть еще день. А мы тут на Да, тебе. а вы тут на тебе, тут со своими тараканами. Аккуратно, вот здесь лепешечка лежит. Похрену. То есть ты даже так готова, да? О, да, Даня. Не того я человека в жены взял. Я тебе всю жизнь должен, конечно. Я сейчас последний заправилась. Хорошо, хорошо. Наличкой. Все, нету у меня налички. Не знаю ничего, у меня тоже нету больше. Мне на завтра У меня нужна только на наличка. карте. Значит, снимешь. Нет. Да. Короче, мы грузимся.